Я чувствую смертельное сражение. Я чувствую, что к нам идет война. Я чувствую всех матерей смятения. Я чувствую, что нас предаст страна. Верхушки делят мировоззрение, и все идет как в шахматной игре, где королям оспаривать владения, а пешкам погибать в нелепой той войне. Нет выбора у тех, кто ниже нормы. И норма-то не наши голоса, то голоса любителей сражения. Со страхом залетят их имена в сердца. Не нужно быть пророком, чтоб предсказать исход. Гранитные дома примут к себе в свой грот, и улицы кладбища опять расти начнут. Там парни молодые найдут себе приют. И, может быть, игра для них была б другой, когда бы знали правила, что созданы с игрой. А может быть, и не было б нелепой той войны, когда б верхушки мудрые не создали б игры. И я, как старый ворон, кричу все о беде. Нас предало величие, сидя в своем гнезде. Не нужно быть пророком, чтоб предсказать исход. Гранитные дома примут к себе в свой грот. Я вижу смертельное сражение. Я вижу, что к нам пришла война. Я вижу всех матерей смятения. Я вижу, нас предала страна.